Езжу, ребята, по хозяйству, по строительным рынкам. Сейчас надо мне купить песочка. В общем, и знаешь, конечно, я вас сильно не удивлю, но мне нравится. Я на самом деле сильно страдаю от своих творческих занятий, от того, что вот на той же скрипке, если перевести этот весь труд, как говорится, допустим, да, ну вот, допустим, в работу на поле, да, то я думаю, что это гектары, я думаю, десятки гектаров вручную вспаханных полей, это того, что я сделал на скрипке, если это перевести в труд, как говорится, лопатой, в труд, может быть, бизнесмена и так далее. Там в труд дальнобойщика того же самого, что если бы я все это время был бы дальнобойщиком, сейчас бы у меня бы столько было бы денег вообще. А так это все абсолютно было сделано бесплатно. Вообще у меня с деньгами все-таки довольно странное отношение. Ну как странное? Я же это самое... Это все еще ребенок, вот чего, понимаешь? То есть я случай нестандартный, хотя с другой стороны, я думаю, что я совершенно не одинок, но в общем, заработок никогда не был для меня насущной проблемой, вот что. Поэтому можно, как говорится, свободно говорить, что у меня к деньгам своеобразное отношение. Нет, но с другой стороны своеобразное. Действительно своеобразное. Потому что уже долгие годы мой труд абсолютно не оплачивается никем и ничем. Что на скрипке, что на YouTube-канале. И меня это совершенно... Меня это так, конечно, беспокоит, но... В общем, не на первом месте это беспокойство. На первом месте беспокойство о правильном, как говорится, творческом образе, о том, чтобы тот же самый канал просто был таким, как надо. Вот о чем беспокойство. Ну и, как говорится, в предыдущем видео я тут рассуждал, что многие вещи, они абсолютно ничего не стоят. Ну, вот, допустим, вот тут вот на обочине подаются такие эти современные капсульные бани, такие, знаешь, ну, как космические модули. Я так вот, кстати говоря, по архитектурным модам, да, какая сейчас мода архитектурная, мне кажется, что вот как-то стремление 20 века к космосу, оно выродилось вот в архитектурные предпочтения. Вот эти модули, бани, такие, ну, они круглые, просто круглые, понимаешь? То есть напоминают какие-то научные, ну, собственно говоря, сооружения. Понимаешь? И мне кажется, что это явно, это вот как-то образ, как говорится, умерших космических стремлений, потому что все космические стремления 20 века ушли впустую. Вы сами видите, чем люди заняты гораздо более насущным делом, чтобы вредить друг другу. Зачем нужен космос? Нафиг. В общем, выглядит все это со стороны довольно глупо, согласитесь. Ну вот, понимаешь, и мы ехали как-то на дачную исследовательскую станцию. Это я еще ехал на заднем сиденье, у меня еще не было прав, я еще не водил. У нас еще была Kia Sportage 2002 года, пригнанная из Америки, с надписью «Салем, Массачусетс». И я спросил тогда родителей, говорю, а сколько стоит Луна? Они так говорят, типа так как-то странно отреагировали, что ему какой-то вопрос довольно... Ну, такой, да, вопрос как бы. Ну, я вот родился в связи вот именно с этим всеми рассуждениями, понимаешь? А сколько стоит Луна? Дело в том, что в космосе деньги не будут иметь никакого значения на первых порах, во всяком случае. Ну, потом, конечно, будут иметь значение. Это, ну, все равно, как вот, опять же, вчера я прочитал Робинзон Крузо, это, опять же, одна из книг человечества. Робинзон Крузо, Даниэль Дефо. Ну, как он потерпел кораблекрушение, необитаемый остров.
И там деньги у него. Он так смотрит на эту пачку, которая ему на этом острове вообще никак не пригодится. То есть на этом острове это просто пачка бумаги. Максимум пользы это костер ими разжечь. Ну вот, как бы все про это. Ладно, хорошего дня.